Ну, вот так он выглядит. Такой вот шнур. Включается в розетку. Сзади есть кнопка включения. Вот. Сейчас автоматически там настроено программное управление. Вот так. Пламя с потрескиванием. Здесь вот рабочая поверхность этого самого тепловентилятора. Вот это пульт управления. Вот здесь 4 кнопки. Это таймер. На час можно включить. Это температура. Ло выключена. Это высокая. Ну и можно делать меньше температуру, больше температуру. Вот. Ну и пультом. Там сейчас батарейка просто этот самый заблокирована. То же самое здесь. Таймер и температура. Больше, меньше. Ну и все. А, кстати, да. О, можно выключить. Вот на этой, вот этой кнопкой выключается. Ладно. Сейчас покажу. Разблокирую пульт. Вот этой кнопкой выключается. И вот просто он горит, и якобы потрескивание костра идет, потрескивание древесины. Ну, в общем-то, вот такой вот классный. Ну вот, издалека вот так стоит. Смотрится. Вообще куда-нибудь в кабинет, в маленькую комнату детям шикарный подарок будет. Вот так.